сюда. Садись. Помнишь, я тебе говорил, я специальную штуковину для пива купил? Серебряный набор. Вот это? Да. Для пива? Держи. Это как в «Игре престолов». Ага. Из серебряного кубка пиво пьют? Че, чайничек не фильтрованного? Давай. Слушай, ну шикарная квартира, роскошная. Просто у меня просто какой-то взрыв сейчас эмоций будет. Надо так? Да, а ты еще такая, говоришь, неудобно звать вас. Мне, Валер, если честно, очень неудобно смотреть на то, как волосня твоя с башки падает, как будто там кошак облез. Новый сериал «Соседка» с 20 ноября в 9 вечера. Премьера на ТНТ.